А вот сейчас я расскажу тебе маленькую-маленькую короткую сказочку, сказку-притчу о счастье. Если бы мы об этом всегда помнили, когда искали что-то в жизни, похожее на счастье. Вот послушай. Старая мудрая кошка лежала на травке и грелась на солнышке. Тут мимо нее пронесся маленький шустрый котенок. Он кувырком прокатился мимо кошки, потом резво подскочил и снова начал бегать кругами. «Что ты делаешь?» – лениво поинтересовалась кошка. «Я пытаюсь поймать свой хвост», – ответил котенок. «Но зачем?» – засмеялась кошка. «Мне сказали, что хвост – это мое счастье. Если я поймаю свой хвост, то поймаю и свое счастье. Вот я и бегаю уже третий день за своим хвостом, но он все время ускользает от меня». Старая кошка улыбнулась так, как это умеют делать только старые кошки, и сказала: «Когда я была молодой, мне тоже сказали, что в моем хвосте мое счастье. Я много дней бегала за своим хвостом и пыталась схватить его. Я не ела, не пила, только бегала за хвостом и падала без сил, вставала и опять пыталась поймать свой хвост. В какой-то момент я отчаялась и просто пошла, куда глаза глядят. И знаешь, что я вдруг заметила?» «Что?» – с удивлением спросил котенок. «Я заметила, что куда бы я ни шла, мой хвост везде идет за мной. За счастьем не надо бежать, надо выбрать свою дорогу, и счастье будет идти вместе с тобой».